в одном так, себя от надоевшей славы спрятал. В одном из их Соединенных Штатов, в глуши и в дебрях чуждых нам систем, жил-был известный больше, чем Иуда, живое порождение Голливуда, артист, Джеймс Бонд, шпион, агент 07. Был этот самый парень, звезда, ни дать ни взять, настолько популярен, что страшно рассказать. Да шуточное ли дело, почти что полубог, известный всем Марчелло, в сравнении с ним щенок. Он на своей, на загородней вилле скрывался, чтоб его не подловили, и умирал от скуки и тоски. А то бывало встретить у квартиры, набросятся и рвут на сувениры последние штаны и пиджаки. Вот так и жил, как в клетке, ну а в кино потел, различные разведки прям дурачил, как хотел. То ходит чьей-то шкуре, то в пепельнице спит, а то на абажуре прям кого-нибудь соблазнит. И вот артиста этого Джеймс Бонда, товарищи из Госфильмофонда, в совместную картину к нам зовут, чтоб граждане его не узнавали. Он к нам решил приехать в одеяле, мол, все равно на клочья разорвут. Вы посудите сами, на проводах в ЮСА все хиппи с волосами побрили волоса, с его сорвали свитер, отгрызли вмиг часы и растащили плиты прям со взлетной полосы. И вот в Москве не сходит он по трапу, дает доллар носильщику на лапу и прикрывает личность на ходу. Вдруг кто-то шасть на газике к агенту, он киноленту вместо документу, что, мол, свои, мол, хаву ду-ю-ду. Огромная колонна стоит сама в себе, но встречает чемпиона по стендовой стрельбе. Попал во все, что было, он выстрелил с руки, по нем, ну, все с ума сходило, и даже мужики, довольные, что его не узнавали. Он одеяло снял в «Национале», но, несмотря на личность и акцент, его там обозвали оборванцем, который, дескать, притворялся иностранцем, еще заявлял, что, дескать, он агент. Швейцар его за ворот, тут решил открыться он, говорит: 07 я, вам межгород, так надо взять талон. Во рту скопилась пена и горькая слюна, и в позе супермена он уселся у окна. Но водки на шестерке прибежали и недоразумение замяли, и разменяли фунты на рубли. Уборщица ворчала: вот же пройда, подумаешь, агентишка какой-то, у нас в 9-м принц из Сомали.